А мы долго еще будем молчать о том, что сейчас на маркетплейсах огромное количество аналогов дорогих брендов? Я, как жертва маркетинга, зависала на ВБшке несколько дней назад и нашла просто идеального помощника для дома. Вертикальный беспроводной пылесос с подсветкой, с ним я увидела пыль и грязь там, где не видела ее раньше. В комплекте шло несколько насадок, поэтому я смогла пропылесосить плинтуса и засохшие иголки от лапника на кухонном столе. А сколько мусора он собрал с дивана, вам лучше не знать. Я очень довольна своей покупкой, ведь он выполняет абсолютно все необходимые функции, так еще и выглядит как люкс. А свой старый пылесос я уже увезла на дачу. Артикул на своего нового помощника оставлю для вас в описании.